Привет, ребята! Знакомьтесь, это Макс, и он механик. Он чинит сломанные машины. Давайте поможем ему. Если вам нравится играть с нами, подписывайтесь на наш канал. Для начала смоем всю грязь губкой с шампунем, чтобы получше осмотреть трещины и вмятины на машине. Сколько пузыриков! Теперь смоем все керхером с водой. И протрем полотенчиком, чтобы машинка была сухая. Вот так! Супер! Теперь приступим к ремонту. Уберем все трещины с кузова. Давайте посчитаем, сколько трещин. Первая трещина. И вторая трещина. Отличная работа! Теперь подкачаем колеса. И второе колесо. Выровняем вмятины с помощью молоточка. Как много вмятин, давайте посчитаем, сколько их. Первая вмятина. Вторая. Третья. Четвертая. Пятая. И шестая. Ребята, мы смогли убрать целых 6 вмятин. Зальем бензин, чтобы машинка смогла ехать. И зальем охлаждающую жидкость в капот, чтобы наш двигатель не перегревался. Замечательно! Пришло время поменять диски. Нужно выбрать самые крутые диски для машины. Вот эти подойдут. И второе колесо. Вот так. Теперь выберем бампер. Отлично, наша машина как новая. Выберем цвет фар. Что насчет голубого? Смотрится отлично. Хотя лучше зеленый. Добавим желтую подсветку. Теперь наша тачка очень крутая. Наверное, к желтой подсветке нужны желтые фары. Что ж, поехали красить нашу машину. Сколько красивых цветов в нашем распоряжении. Какой же выбрать? Давайте попробуем красный. Ого, так ярко и красиво! Ребята, мне кажется, получилось супер. Но давайте попробуем использовать еще другой цвет. К примеру, черный.
красный все-таки был лучше. Отлично! С таким цветом мы будем самыми крутыми на дороге. Добавим наклейку. С такой крутой наклейкой наш грузовичок стал гоночным. Теперь отполируем. И все готово. Супер, ребята! Спасибо вам большое за игру. Если вам понравилось играть с нами, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.